Эхо, ого. Кайф, Юра пишет. Алиса, громче. Деда, что Ева вообще красотка. В отборе платит 100 долларов и витрины. Спасибо, ребята, нам приятно. Магнитогон, привет. А мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Ой, да неужто русская рать не постоит за родину мать? Били, рубили, ворога топили и победили черную рать. Да не пристала нам сидеть по хатам, а дайте коня. Сейчас давай его поблокируем. Иди нахуй. Денис, ебался нахуй. Спасибо, ребята. С флагом аккуратней, с флагом все аккуратно. О, красавцы, привет, привет, привет. Да, Синдо, все правильно. Россия, Россия, Россия. Россия! Я вообще не слышно, я пытаюсь, песня громкая. Вероника, закажи одну песню. Еще одну песню можно играть. Юра заплатил за всех, чтобы песни заказывали. Всем привет, ребята. Алиса, чуть-чуть потише. А то я кричу, меня уже не слышно. Ой, блядь, сколько долбоебов надо сделать? Нахуй, нахуй, нахуй. Сразу чат проснулся, да. Блядь. Так, дурачков заблокировать нахуй. Россия, матушка! Засияло небо голубое, полная чаша мира до покоя, а то, пожалуй, к нам с войною. Москвичам всем привет. Эй, дайте коня мне на добрый бич. Ой, что-то мы засидели в рации. Традуки, блин, да. Говорю, всем привет, ребята. Руси молодая, силы не верят. Все, последняя песня, дым, Егор Крид. Здрасте, пойдем на погоним, а ворога. Руси молодая, сердцу дорога. Да не пристало нам сидеть по хатам. Дайте коня мне на добрый бич. Был донат, я забыл прочитать. Трек Атамара для нашей любимой банды. Банда, я вас люблю. Спасибо, ребята. Спасибо. Следующая. Алиса.